Я уже 5 раз прихожу к вам на объект, и ничего не меняется. Очень часто мы слышим такую фразу, она заключается в следующем. Есть два взгляда на стройку. Строительный взгляд и взгляд клиента. Соответственно, человек, который не особо погружен в строительные процессы, смотря на арголит на полу, какие-то стены непонятного цвета, думает, что еще до конца ремонта осталось очень много времени. На самом деле, когда человек приходит со строительным взглядом, он понимает, что работа подходит к завершению. Стены непонятного цвета – это стены под декоративные панели. Торчащие из подрозетников провода ожидают стеновых панелей. А пол, который укрыт грязным арголитом, скрывает просто драгоценную породу дерева, чтобы в дальнейшем не потребовалась реставрация и не смотреть потом всю жизнь на эти глубокие царапины, которые были оставлены в ходе сборки мебели. Поэтому, когда вы приходите к себе на объект и видите, что у вас пол укрыт грязным арголитом, радуйтесь, значит под ним лежит драгоценное дерево, которое будет в таком же состоянии, в котором оно приехало к вам.